Ребята, как в тот раз, мы будем делать, это просто вторая часть. Извините, в одной не получилось, так что погнали. Телефон сел, так, берем любую кружку. Я вот, например, взяла это и ложку. Моя ложечка. Сколько вам угодно. Если думаю, рыбы хватит. Солома. Опахная. Дальше у нас идет хлебец. Чака-чака-бум-бум. Привидение. Опахная. Наливаем где-то вот сольчик. Аккуратно потолка.